Пронизан солнцем лес насквозь. Лучи стоят столбами пыли. Отсюда, уверяет лось, выходит на дорог развилье. В лесу молчанье, тишина, как будто жизнь в глухой лощине не солнцем заворожена, а по совсем другой причине. Действительно, невдалеке средь зарослей стоит лосиха. Пред ней деревья в столбнике. Вот отчего в лесу так тихо. Лосиха ест лесной подсет, хрустя обгладывает молоть. Задевший за ее хребет, болтается на ветке желудь. Иван да Марья зверобой, ромашка, иван-чай, татарник, опутанный ворожбой, глазеет, обступив кустарник. Во всем лесу один ручей, во враге полном благозвучия, твердит то тише, то звончей про этот небывалый случай. Звеня на всю лесную пать и оглашая лесостеку, он что-то хочет рассказать почти словами человека.